Всем привет! Итак, долгожданный обзор про моющий робот-пылесос iLife ShineBot W450. Возможно, это будет первый недовольный отзыв, но все потому, что мне есть с чем сравнивать. В данном ролике я буду проводить аналогию с моим первым пылесосом iRobot Scuba. Начнем с внешних данных. Диаметр нового робота чуть меньше привычного, но ничего критичного в этом нет. С такой шириной он будет немного дольше убираться, зато сможет проехать под стульями. А тот факт, что iLife выше на пару сантиметров, для кого-то может оказаться существенным. Но лично у меня он проезжает под всеми кроватями, батареями, под диваном и в санузле, однако не убирает вдоль цоколя. Так же, как и Scuba, робот не может заехать на порог. При этом у него более низкий клиренс, своего рода защита от крупного мусора. Перейдем к навигации. Одной из главных причин покупки нового пылесоса было желание автоматизировать уборку по всей квартире. Да, у робота есть камера, он строит карту помещения, но при этом выбирает очень странный маршрут. Зачастую начинает двигаться по диагонали, на что тратится больше времени и энергии. Также он почему-то делит зону уборки не по комнатам, а по каким-то невидимым линиям, причем в разрезе всей квартиры. И получается это очень нерационально, так как отсутствует логика последовательной уборки. Моет полкомнаты и уезжает в другую, там тоже моет половину и возвращается в первую, затем едет в третью и так далее. В итоге таких перемещений, если сядет батарея или кончится вода и сбросится карта, часть комнат может остаться недомытыми. Средняя скорость уборки составляет 1 квадратный метр в минуту. Это значит, что одного заряда хватит примерно до 80 квадратов. Регулировка настроек не сильно изменит ситуацию, а некоторые из них и вовсе окажутся бесполезными, например, режим сушки. Пока робот ездит по своей длинной траектории, пол высыхает само собой. Однако на неровных участках остается сырость и в дальнейшем возможны разводы. Но если уменьшить уровень подачи воды, может ухудшиться качество мытья. Мы можем улучшить его, добавив число повторений уборки, но тогда заряда хватит на меньшую площадь. Таким образом, приходится искать компромисс между качеством и количеством вымытого. У Scuba никаких настроек не было, он просто мыл пол по умолчанию всегда хорошо. Рассмотрим, как убирается iLife ShineBot. Первое, на что я обратила внимание, это низкий уровень шума. По сравнению с iRobot Scuba пылесос работает реально тише. И вот почему. Если iRobot это маленький моющий пылесос, то iLife это скорее робот-электрошвабра, нежели пылесос. У него нет всасывающего отверстия перед распылением воды. Мусор попадает в контейнер только через вращающийся валик. Но в процессе своей работы он, как правило, наматывает на себя много волос и пыли, поэтому качество мытья оставляет желать лучшего. Зачастую робот теряет за собой собранную грязь, особенно на разворотах и неровностях. Хоть это и моющий пылесос, но именно с пылью и, судя по некоторым отзывам, с шерстью животных, он справляется хуже всего. Так как испытания на сложные пятна новый робот прошел вполне достойно. За несколько подходов он справился со всеми липкими загрязнениями. Неизменным осталось лишь пятно от засохшего молока. Также ему не удалось до конца оттереть кетчуп и киви. Но на качество уборки влияет и то, насколько ровный у вас пол, так как на неровном щетка и скребок будут выполнять свою работу хуже. По мокрым и непомытым участкам хорошо заметно, где робот проезжает в холостую. Если оценивать iLife W450, этот робот точно не для перфекциониста. Нужно либо запускать его каждый день, либо собирать за ним ошметки и пыль, которую он оставляет вдоль плинтусов, либо проводить предварительную сухую уборку. Я, конечно, понимаю, что это приветствуется, но со Scuba никогда так не церемонилась. В случае ShineBot пыль сильно забивается в жесткие вставки на валике. После первой же уборки я поняла, что его будет нереально очистить до конца, и со временем все-таки придется заменить. Наличие расходников – это еще одно отличие от Scuba, а в остальном процесс обслуживания пылесосов практически одинаковый. Необходимо срезать намотанные волосы, промыть щетку под водой, вылить грязь, сполоснуть контейнер, который также сложно вымыть изнутри, и поставить робот на зарядку. Имейте в виду, что батарея высаживается, даже если пылесосом не пользоваться. Пару раз мне приходилось заряжать его и до уборки. Также я удивилась, что в инструкции указано не использовать робот на втором этаже. Но потом поняла почему. Во время первой же уборки он чуть не свалился с подиума на кухне. Сдавая назад, робот свесил одно колесо и начал разворачиваться, что привело к соскальзыванию второго. Я подхватила его, так как была рядом, но это не попало в кадр. Чтобы смоделировать ситуацию еще раз, поставила робот на ступеньку.
В условиях узкого пространства он быстро повторил траекторию своего падения. Случайность это или закономерность неизвестна. Возможно, робот поскользнулся на плитке из-за гладкого протектора резины, но имейте в виду, что датчики перепада высот расположены только в передней части робота, и их нет на колесах. Подводим итоги. Учитывая, что на сегодняшний день ShineBot – это единственный вариант автоматизированной влажной уборки, можно смириться со всеми его недостатками. Да, он моет не совсем аккуратно, что-то теряет за собой, но помыть с ним – это лучше, чем не мыть, и вода после уборки становится реально грязной. Также iLife ShineBot однозначно лучше электрошвабры, ведь он сделает все то же самое, но без вас, и сможет вымыть под мебелью. Но, к сожалению, я не могу порекомендовать вам этот робот-пылесос, так как не уверена в его надежности. Буквально на следующий день после покупки он начал выдавать ошибку пустого контейнера, хотя вода в нем была, и из-за этого отказывался работать дальше. К тому же периодически стал появляться треск в районе колес, хотя ничего не мешало его движению. Сбои в работе носили временный характер, но я не стала разбираться в их происхождении и сдала товар обратно в магазин. По результатам экспертизы готова принять любое решение. Если робот вернут и он будет работать, замечательно. Хоть он и не оправдал моих ожиданий, видимо, чересчур завышенных, но помогал мне с уборкой. Если вернут деньги, скорее всего снова куплю его, но на этот раз, возможно, уже 400-ю модель. Спасибо за просмотр. Делитесь своими комментариями по поводу пылесоса, а также стоит ли мне покупать его еще раз или лучше не рисковать. Всем пока и до новых встреч!